в студию собрать вещи в Питер. Завтра едем. Тут купальники, тут пачка. В студии хорошо. Мне так нравится этот уголок. Это такое место для того, чтобы посидеть, полистать книжки. Классно. Обожаю его. Правда, я не нахожу времени, чтобы полистать книжки. Обычно я прибегаю, фотографирую и убегаю. Решила попробовать показать свое закулисье, рассказать, как у меня все это происходит, и поделиться, скажем так, процессом, поговорить с героями этих съемок и расспросить их, что съемки для них значат. Сейчас я в студии в Москве, приехала собрать пачки, костюмы, и завтра мы всей семьей едем в Петербург. Раньше я могла взять вот так вот сумку, фотоаппарат и уехать, а сейчас это собери Федора, собери себя, собери мужа, собери технику и попытайся ничего не забыть. Кто-то звонит в студийный телефон. Все, и будет включение вам из поезда и из Питера. Нам повезло. Мы едем одни. Никого нет. Доброе утро. Всем привет. VIP-вагон Сапсан. Так бывает не всегда. Мы первый раз ехали в Сапсане, Феде было 2 месяца, и тоже никого не было. Но остальные разы нам так не везло. Питер, встречай. Доброе утро! Иду в студию. Петроградка. Солнышко. Солнце. Прекрасно. Солнце и дубак. Все как я люблю. Обожаю этот пятак на Петроградке. Любимое буше, куда я не успеваю зайти поесть, потому что опаздываю. Меня уже ждет Даша, визажист, которая будет собирать наших сегодняшних моделей. Сейчас будем их встречать. Это видеовлог. Слушай, я не знаю, подъехала, ворота открылись. Потом обниму тебя нормально. Сережа помогает мне вешать фон. Сережа. Фон. Где фон? Зонт 2 штука, пожалуйста. Вот такая фирма. Вот такой вот цвет. Привет! Это Лилия. Куча мала. Как я готовлюсь к съемке? Я пытаюсь все это разложить аккуратно. Потом приходит модель, выбирает из этого всего что-то. И потом опять куча мала. Пачки. Порядочек.
Мы меняем макияж небольшой, большие изменения в макияж делаем длинными яркими губы, распускаем волосы. И на циклораме мы пока закончили снимать. Мы вернемся туда, когда продолжим снимать в платье. А сейчас берем один зонт, фон, розовую пачку с таким пыльно-розовым купальником и идем снимать на фонах. Я буду использовать другой объектив. Техника, на которую я снимаю, камера Sony. Сейчас снимала объективом 16-35. Обращайте внимание, боевая рана, как-то он упал. Также снимаю на 51.8, 55.1.8 Zeiss. И недавний мой любимчик, без которого я не обхожусь ни на одной своей съемке, это Canon 90 мм, флешки пронумерованные, батарейки, и беру с собой всегда жесткий диск, чтобы скидывать в процессе съемки кадры в мой рабочий комплект. Идем кушать идем. Это так странно вообще идти по улице и снимать себя. И разговаривать. И разговаривать при этом. Да, ладно, еще ты со мной идешь, прикрытие хоть какое-то, как будто бы, знаешь, как будто мы кому-то записываем. А когда ты один идешь и такой, я иду по Петроградской, тут светит солнце, иду в студию, все такие. Вообще, на самом деле, никому дела до тебя нет. Так, рассказывай, чего пришла, зачем пришла. За суперские О, нахваливание меня. Мою честь. Блог самолюбования. Хочу рассказать вам, как проходит процесс моей съемки. Сзади срабатывают источники, потому что в том зале идет съемка. Я очень часто, когда планирую свой съемочный процесс, я делегирую стиль и обсуждение прически, макияжа своему визажисту, потому что я могу выдать какую-то основную информацию, которая мне важна, но мне очень удобно отдать это человеку, который очень много всего понимает про мою стилистику съемки, про то, как выглядит человек, приходящий ко мне, и она уже понимает, с помощью своего опыта, она может понять, что подходит, что не подходит. В переписке я стараюсь спросить у человека, у модели, которая ко мне придет, какие фотографии ей нравятся в моем портфолио, либо в портфолио других фотографов. Это могут быть вообще просто цвета, то есть иногда, когда человек не может понять, о чем идет речь, допустим, это первая съемка, это всегда сложно, я прошу прислать мне просто фотографии, которые тебе нравятся. Цвет, может быть, одежды, которые тебе нравятся, или мои фотографии, которые у меня уже есть. Зачастую высылают мои, и я понимаю, какой купальник, какой формы, какого цвета мне брать на съемку. На самой площадке я предлагаю модели несколько вариантов, то есть я прям проговариваю. Мы приходим и говорим, мы сегодня снимаем на циклораме, и мы снимаем, допустим, на холстах, либо мы снимаем только на холстах. Я никогда не показываю результат, и я никогда не поворачиваю зеркала на съемочной площадке. Даша, зачем ты мажешь кремом? Кожа была красивая, увлажненная. А зачем это надо? Фотография красиво смотрится. А она сияет еще? Ты мажешь просто кремом и еще? Это просто дает небольшой блик на коже, и потом формы достаточно. Класс. Пахнет бабушкой. Бабушкой. Пахнет. Бабушкой.
плюшечки, чтобы подкрепиться. И сейчас будем снимать Машу. Скажи привет. Привет, привет. Это Маша, она солистка Мариинского театра. И в 8 вечера выбралась на съемку. Да. В 7. В 7. Чё пришла? За красотой, конечно, за эстетикой. Вот, что-то Вот всё, такое. я пошла волноваться. Что сделали? Расскажи. Красоту влажных волос, вот таких полувлажных, и макияж. Маша похрустела, я не успела. Похрусти на камеру, пожалуйста. А, уже не будет, да, хрустеть? Все? О. У меня просто дырки на ногах. Вот. Их тоже, да, надо, пожалуйста, не Нет, я не буду дырки снимать, я буду снимать вот это. реклама японских, да, подушечек от головной боли. Серьезно? Я не шучу, да, это вот от температуры там клеют. А как ты догадалась? Это вот опыт поколений, девчонки мне старшие рассказывали, что Девочки, покупайте в Японии. Это в в Японии. России продается. О, в России Магазин продается. японских товаров. Что стоит? Ну, там в районе 500 рублей, по-моему, ну, там 400-300 коробочка. Лайфхак от Марии. Ты что, без вкладыша работаешь? Вкладыши, да. Что ты делаешь? Ломаешь новые планты? Иди на съемку новые планты, чтобы их сломать. Принесла на съемку размять пальцы? Конечно. Я-то думала, ты для меня постаралась. Да нет, на самом деле я как бы Завтра на репу размятые возьмет. Понятно. просто это называется разумное распределение Мощности. времени, да, мощности времени. Мне кажется, надо подводить итоги и заканчивать этот и без того длинный влог. Я хочу закончить его как раз в Петербурге, куда я приехала, показала вам свой день, рассказала вам, как я работаю, показала свое закулисье. И если этот формат вам интересен и мне продолжать вести такие влоги, то, пожалуйста, поставьте пальчик вверх, подпишитесь на канал, оставьте любой комментарий, поддержите меня, расскажите, что вам понравилось, что вам было интересно посмотреть, о чем мне стоит снимать и продолжать снимать видео. Очень будет мотивировать, и я буду выкладывать такой формат чаще. Увидимся с вами, надеюсь, что скоро. Всего хорошего вам. Всем пока!